что ли, будет? Да, заходите. Нет, я просто смотрю, зашли вы это в пальто сюда, прибежала, мне там видеонаблюдение. Так нам такие бдительные нужны Вот, мастера. пришла проверить. Начально. Да. Да. А кто это сделал? Здорово. Ну кто это? Мастера сделали вот так вот, сидели, крахтели. Нет, вот лычки кто заготавливал? Ну это я взял да нарезал. Я купил рулон бумаги, Ага. крафт бумаги 20 килограмм. А? Вот это же. Нет, а это берез. Нет, это сначала-то оно было из бумаги. Посмотри, Да? видишь внутри бумага? А, Видишь? Она сначала была, а потом мы по бумаге шли по одной лычечке вот такой. А потому что так проще. Это без бумаги, я не знаю, как вы будете плести. Я вам дам бересту. Почему? Ну вот, смотри, вот это была заготовочка. А такой бересты нету длинной, вот как бумага длинная. слушайте, Бересты такой нету длинной, как бумага. И как вы будете идти? Вот она раз и закончилась ни с того ни с сего. Посредине вашего вот этого кузовочка. Что вы будете делать? Тоже же закончилось. Так а тут закончилось, но тут у меня береста раз в клеточку зашла и держится, и не расплетается. Понимаете? Она же коротенькая, вот такая береста. Вот. Да? Она шла и закончилась. И пусть, Да? и там в бумажке осталось. И там в бумажке торчит. Я вторую беру. Раз ее переплел, она уже держится за счет второй. Давайте, сначала пинеточку осваивайте. Ну. Маленькую пинеточку сначала осваивайте, потом перейдем к этим туесочкам. Туесочки тоже вы научитесь, и вы вообще будете, мы потом на гастроли поедем по Челябинской области, но захватим еще Свердловскую область. Ну, чтобы бабло срубить, как говорил этот великий Ленин. Чего? Внукам, говорю, наплести бы. Вот зубаточка. Мастера вам покажут, и как зубатку плести, кузовочки, и пинеточки, и внуков всех обуем. Ой, какие вот. Давай снимай, пока тебе это фитотерапия идет еще. Фита идет. Это размер 47-й? Да, это 45-й или 49-й. Готовятся к Бажовскому фестивалю. Вот у нас новый ученик, да, всем привет передает. Он учится плести пока еще коврик, но у него уже как бы есть успехи.
Наша любимая вообще мастер Елена Геннадьевна. Смотри, мы ее берем. Да, мы ее берем с собой на фестиваль, однозначно. Ни на какую свадьбу она не поедет. Логично. Нам деньги нужны, какие могут быть пьянки? Вот Илья у нас сегодня плетет зубатку. Вот так вот у него такие вот хорошие успехи тоже. Вот он какую уже сплел, шикарную. Молодец, так держать. Нам для лаптя 3 надо. Вот после вот этого поворота. Ну, а Игорь сегодня просто балдеет. Вот она у нас, вот она. Вот. Видно, да? А вот это у нас как бы пошел. Третью-то и надо. Можно с той стороны, можно с этой стороны. Тут вверх, теперь низ и опять вверх. Подготовка мастеров к Бажовскому фестивалю. Все выровняли, вот у вас уже макушка. Идет И плетение вот у вас лаптей. уже коврик. В отдельно взятом комплексном центре идет тренировка мастеров по плетению лаптей, чтобы одержать победу. Вот И у меня то все-таки же самое получилось, как и у вас. все-таки взять приз и большой шлем. Взять большой шлем на соревнованиях по скоростному плетению лаптей в Берендеевом лесе, на Бажовском фестивале Берендеев лес. Они приедут 18, 19 и 20 июня показать вам свое мастерство, свое ремесло. И вызвать вас на соревнования, где вы, мастера Челябинской области. Где вы попрятались, выходите из своей подсобки и принимайте вызов наших мастеров. Иначе мы запишем вам поражение за неявку на матч. Вверх, теперь нет, следующая у вас, она вон она, следующая, низ. Вот это. Да. Вверх, а тут перекрещиваете вот эти две, вот так вот между собой. Теперь вот это нет? Вот. Или нижней? Или вот этой? Вот это не пусти? Рядом с первой досочкой ставим вторую досочку, Вот а она. рядом со второй третью. Вот это? Ну вот где у тебя первая досочка, где-то у нее рядом вторая должна быть. Внизу. Она где-то внизу, там вот загляни туда под низ. Вниз я знаю, где вот Загляни туда под низ и найди ее. она. Это считается, что приблизительно Вот, а теперь смотрите, вот у вас. приравнивается. А эту-то верхнюю куда деть? 2, 3, 4. А верхнюю куда никуда, она у тебя как шла, так и идет. Вот она торчит у меня откуда-то. Пол первого. Вот Пол первого? Пол первого или в час. Давайте я завтра пол Хотя первого. бы я буду Да, дома тренироваться. да. Мы с вами до результата и дойдем. А если вы 2 дня будете отдыхать, вы все это Какие позабудете. 2 дня? Пятница, суббота, воскресенье. 3. Вот, Еще я тебе говорю, понедельник. это вы все забудете. Нет, а так это получается. Да И я причем нет, конкретно ты заметил, у нас одни тетки, Ну, нет, я а говорю, мужик-то у нас на вес золота. я раз показала, и у него все, вот эта вот вся кубышечка получилась, мы Давай уже завтра мы пол уже первого на я стельку подойду. вышли. Это, Николай. Игорь. Игорь, прости. Прости, Игорь. Так, смотри, У вас завтра как пол первого, красиво сейчас ты получилось. немножко Да, устал уже, я да? говорю, Давай отдыхать тогда, что это, не надо в Да это. и устала, у меня еще дела нужны дома. Ну и все, завтра я пол первого подойду. Как? вот, пожалуйста, вот. А тот? Бросайте деньги на новые картузы. Там нет. Нет, это мы для зрителей Первого канала говорим. Вот. Не, так думала, наверху, на 3-м этаже, есть варенье. Устроился на работу и приси лапки. Покажи какие. Вот такие. Молодец. Надо, там у кого-то Том и Джерри был. А чего мы туда не пошли? На нас денег не хватило. Если бы не я бы одна
я взяла тебя. Она же один своими руками сплела, а ты говоришь, я на следующем уроке буду. Все. Нет, я оставлю тот, который я себе спела. Молодец. И фотку мне пришлешь на ВК? Да, хорошо. Все. Как ты его ты его просто на ниточку вот так повешаешь сюда. Тут есть. И на следующем, да, на следующем занятии ты придешь уже с этим, это у тебя будет как бесплатный пропуск на занятие. Кто с этим приходит, да, а это уже для больших лаптей, да. Это у тебя все впереди. Если будешь хорошо учиться, то в больших лаптях будешь... Я возьму валенок, расплету пока. Да бери, конечно, конечно бери. Вот, смотри, какая прилежная ученица, все заплетает и заплетает. Смотри. Вот даже можешь попросить помощь друга. Да, помогай инструментом, дай ей свой инструмент. Вот, а то она ногтями там пытается. А что лишнее? То, что у нас каждый день проходит занятие. А еще что-нибудь? Да, похоже на Мишку. Так ты так меня и называй, просто Мишка. А можно Миша? Можно Миша. Я Мишку буду называть. Называй. Сейчас тебя увидят, Ксюша тебя увидит на Первом канале сейчас. Вот. Да. Я березка, Да, вот они, гонки в лаптях. Гонки в лаптях по городу Озерска. Ну-ка. Смотри, какая скорость сразу.